Всем привет, с вами я, Кристо. Приятного просмотра. Мы в игре World of Rushes. Всем приятного просмотра еще раз. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайк. Бой начинается! Отлично сыграно, командир. Всем, кто меня слышит, защищайте указанный корабль. А корабль, это корабль нас играет, его называется Комсомолец. Начинаю атаку. Сфокусировать огонь на вражеском корабле. Союзники, поддержите огнем по указанной цели. Достигнут конец маршрута. Автопилот выключен. Захожу на линию атаки. Все, кто рядом, захватываем точку. Есть. Нужна помощь. Нужна помощь с ПВО. Нужна разведка. Поставьте дым-завесу. Никак нет. Союзники, сфокусировать огонь на цели. Начинаю атаку.
Активирован автопилот. Сконцентрировать огонь на указанной цели. Команда противника получила преимущество. Команда противника близка к победе. Нужна помощь с ПВО. Никак нет. Истребитель взлет произвел. Да уж, ребят, будем проявить. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, если пока-пока.